أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазрат Муслим Мауд. Бисмилляхи рахмани рахим. Хазур говорит, что у второго халифа обетованного Мессии, Хазрата Мирзы Башаруддина Махмуда Ахмада, обетованного реформатора, есть стихотворение, в котором говорится: «Они сделают тебя Хусейном, а сами станут езидами. Пусть же враг пускает стрелы». Это строчки из большого религиозного стихотворения обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, в котором он учил общину терпению, мужеству и стойкости. Это стихотворение было написано в 1935 году во время беспорядков, направленных против ахмадийской мусульманской общины. Сейчас, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я не буду говорить об этом стихотворении, а расскажу о том событии, которое упоминается в приведенной из него цитате. Услышав эти слова, каждый мусульманин вспоминает об одном очень мучительном событии из истории ислама. Истинную суть этого горестного и очень печального события может понять только тот, кто сам прошел через жернова несправедливости и мучений. Каждый мусульманин при воспоминании об этом трагическом событии испытывает печаль и горе и проявляет свои эмоции. Особенно шииты проявляют свои чувства и эмоции в память об этом событии в наступившем месяце Мухаррам. Однако, по нашему мнению, говорит Хазур, они в этом доходят до излишней крайности. Как говорит Хазур, истинную суть этого горестного события может понять только тот, кто сам прошел через подобные мучения. Поэтому никто лучше и глубже, чем ахмадийская мусульманская община, не может понять истинной сути и смысла события, произошедшего в Кербеле 1400 лет назад. Поэтому обетованный реформатор сказал: «Они сделают вас Хусейнами, а сами станут езидами». Что же это были за две группы людей, спрашивает Хазур. Эти группы обе произносили одну и ту же калиму, символ веры, «Ля иляха иляллах, Мухаммад ар-Расулюллах». Но одни из них, понимая истинный смысл и дух калимы, стали притесняемыми, а другие, которые не заботились о том, чтобы постичь истинный дух и смысл калимы, стали притеснителями и гонителями.
Трагедия в Кербеле, во время которого стал мучеником имам Хусейн, да будет доволен им Аллах, и несколько человек из его семьи и его друзей, на самом деле является продолжением события, во время которого мучеником стал Хазрат Усман, да будет доволен им Аллах. जालमाना तौर पर शहीद किया गया। असल में हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के वाक़े का ही एक तसलसल है। जब तकवा में Такого рода варварские события происходят тогда, когда исчезает богобоязненность, а личные интересы начинают преобладать над общими интересами, и мирскому отдается предпочтение перед религиозным. В это время несправедливость и варварство достигают своего предела, когда якобы во имя Бога проливается кровь Божьих людей. इंतहा की जाती है। अल्लाह वालों का अल्लाह के नाम О, каким же большим горем и несчастьем является то, когда крайним степеням несправедливости и мучений подвергаются люди, произносящие калиму. И эту крайнюю степень несправедливости по отношению к ним проявляют другие люди, также произносящие калиму. Но они не останавливаются даже перед тем, чтобы пролить кровь невинных людей и даже детей. कलमा गोओं को जुल्म तअद्दी का निशाना बना रहे हों, ज़्यादतियों और दुखों का निशाना बना रहे हों, हत्ता कि मासूमों का खून, बच्चों का खून Эти жестокие люди, якобы во имя Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, подвергают несправедливостям и мучениям тех, кто готов пожертвовать своей жизнью во имя Бога и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. मुसाइब का निशाना बनाया जा रहा हो। Что же может быть большим несчастьем, чем то, когда подвергаются несправедливостям и мучениям люди, जो खुदा а их мучители считают, что они делают это во имя Бога и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. ये जुल्म कर रहे होते हैं या ये जुल्मों का बाजार गर्म करते हैं। कुरान करीम ऐसे लोगों की Священный Коран описывает положение этих людей следующими словами. मन यक्तुल मोमिनन А тот, кто убьет верующего намеренно, то воздаяние его гиенна, он в ней долго пребывающий. И разгневался Аллах на него, и проклянул него, и уготовил ему кару великую. Сура Ан-Ниса, аят 94. और जो शख्स किसी मोमिन को दानिस्ता कत्ल कर दे По отношению к таким злосчастным людям Всевышний Аллах использовал слова, выражающие его крайний гнев, заключающийся в том, что такие люди будут прокляты Аллахом, и они пребудут в гиенне долгое время, и все это время на них будет изливаться гнев Аллаха. यानी लनत बरसाएगा। Все это, гиенна, преисподняя, гнев Аллаха и проклятие Аллаха, является великой карой Аллаха. ऐसे शख्स के लिए नाराजगी की इंतहा के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। फिर ये नहीं कि जहन्नम में डाला जाएगा, बल्कि लंबे अरसे के लिए जहन्नम में उसका ठिकाना है। और फिर अल्लाह Что же может быть большим несчастьем, чем то, что произносящий калиму человек долгое время пребудет в гиенне и будет проклят Аллахом ये अल्लाह का и गज़ब, станет объектом его гнева. ये अल्लाह ताला की लानत, ये कोई मामूली Так что те люди, которые совершают несправедливости только в угоду своим личным интересам и мирским страстям, вызывает сильный гнев Аллаха. А те люди, которые подвергаются несправедливостям и притеснениям и бывают убиты, становятся теми, о которых говорится в Священном Коране. Живые, у владыки их они наделяются. Сура Але Имран, аят 170. एक शख्स गिरफ्तार हो, बस जो अपने मफादात और दुनियावी हवा व हवस के लिए ऐसे ज़ालमाना फ़ेल करते हैं, वो खुदा ताला की इंतहाई नाराज़गी का मुझे बन रहे होते हैं। और मजलूम Хазор продолжает. А что же может быть большей наградой для человека, чем то, что человек является живым в глазах самого Всевышнего Аллаха, и Всевышний Аллах наделяет его уделом в садах рая? ये सलूक अल्लाह ताला उनसे फरमाता है। Относительно Хазрата имама Хасана и Хазрата имама Хусейна, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал, что они будут вождями молодых людей, находящихся в раю. उसके लिए इससे बड़ा और
И он молился Всевышнему Аллаху о них обоих, इमाम हुसैन говоря: «Я люблю их обоих, и इमाम ты हसन और полюби इमाम их». हुसैन जो थे इनके बारे में तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Тот, кто заслужил такую молитву святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и получил степень мученика, безусловно, стал наследником райского удела, согласно обещанию Всевышнего Аллаха. कि ए अल्लाह मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ तू भी इनसे मोहब्बत कर बस जो इस हद तक А тот, кто, напротив, убил такого человека, вне всякого сомнения, подпадает под гнев Аллаха. फैज़ पाने वाला हो और फिर उस पर ये कि शहादत का रुतबा भी पा जाए वो यकीनन अल्लाह ताला के वादे के मुताबिक जन्नत के आला रिज़्क़ों का 1400 лет назад, 10 числа месяца Мухаррам, жестокие и несправедливые люди подвергли мученической смерти одного из самых любимых людей святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, его внука, имама Хусейна, да будет доволен им Аллах. से हम गुजर रहे हैं इसमें Когда мы слышим историю этого жестокого убийства, нас пробирает озноб. इस प्यारे को शहीद किया था जिसकी दास्तान सुनकर Почему же эти жестокие и несправедливые люди не подумали о том, против кого они поднимают свой меч? कि किस हस्ती पर हम तलवार उठाने जा रहे हैं Но, как я уже сказал, говорит Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, когда исчезает вера, всякие человеческие чувства тоже исчезают. Более того, исчезает страх перед Богом. खौफ ही खत्म हो जाता है और जब अल्लाह ताला का И для такого рода людей не имеет никакого значения то, какое место занимает в глазах Всевышнего Аллаха человек, по отношению к которому они проявляют крайнюю степень жестокости и несправедливости. हज़रत इमाम हुसैन की शहादत किस तरह हुई Услышав о том, как имам Хусейн стал мучеником, и что его убийцы сделали с его благословенным телом, ये वाक़या सुनकर мы понимаем, что убившие имама Хусейна люди, судя по всему, произносили калиму, но на самом деле они не уверовали даже в существование Всевышнего Аллаха. कलमा पढ़ते हैं लेकिन हकीकत में Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, пришел для того, чтобы установить нормы и правила гуманных отношений между людьми, а также правила ведения войн, फरमाने आए थे если они неизбежны. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगों के भी कुछ Всевышний Аллах в Священном Коране научил нас справедливости и умеренности даже по отношению к врагам. में दुश्मनों के लिए इंसाफ और हद И это относится также и к тем врагам, которые хотели убить самого святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и хотели уничтожить ислам. जो इस्लाम और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़त्म करने के दरपे थे Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, запретил варварский обычай, который существовал у арабов до ислама. Он заключался в том, रिवाज के मुताबिक что они издевались над мертвыми телами своих врагов, кромсали их. रिवाज था उससे मना फरमाया Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, пришел в этот мир для того, чтобы отменить варварские обычаи и традиции, противоречащие принципам человечности и гуманности. जिससे इंसानी कदरें पामाल होती हैं И самым лично многое прощал своим врагам и относился к ним мягко и гуманно. अफव और नरमी का सलूक फरमाया लेकिन अल्लाह Но ताला то, как поступили с любимым внуком возлюбленного посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, с тем самым внуком, о котором он молился Всевышнему Аллаху так: «Я люблю его, ты тоже полюби его», и говорил: «Тот, кто любит моих внуков, тот любит меня, а того, кто любит меня, полюбит Аллах, и любовь Аллаха введет его в рай. वो मुझसे मोहब्बत करेगा А тот, кто не будет любить моих внуков, упадет под гнев Всевышнего Аллаха». और अल्लाह ताला की मोहब्बत Так что этот трагический जन्नत में जाएगा поступок был проявлением большой жестокости и варварства. नापसंदीदगी की वजह से अल्लाह ताला की नाराजगी मोल लेगा जिनको किसी से सही इश्क और मोहब्बत हो वो उसके प्यारों को भी प्यारा रखते हैं Те люди, которые страстно любят кого-то, любят и любимых им людей, любимым Аллахом. И तो इश्क का दावा हो не может быть такого, чтобы с одной стороны
माशूक के महबूब हुए, Человек претендовал на страстную любовь к кому-то, с другой стороны, не любил бы его потомков и того, кого он любит. किसी से इश्क का Или он любил бы их при жизни своего возлюбленного, но после его смерти перестал бы любить их. रखा जाए, Так могут поступать только мирские люди, но не те, кто имеет прочную связь со Всевышним Аллахом. सब कुछ खत्म हो जाए। ये दुनियादारों का तरीका Есть повествование, в котором говорится, что в то время, когда Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, был халифом, वालों का नहीं। он однажды шел по дороге и увидел любимого внука святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Этот внук играл с другими детьми, и он посадил его на свои плечи, поцеловав его, сказал, что любит его потому, что его любил его повелитель Мухаммад избранник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. तो रास्ते में उन्होंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Вот таким является проявление любви и преданности кому-то. कंधे पर बिठा लिए। Но как же поступили езиды с любимым внуком святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в Кербеле? Они поступили с ним прямо противоположно тому учению, которое принес святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. वफाओं और प्यार के करीने और सलीके, लेकिन करबला में आपसे क्या सलूक हुआ? В повествовании об этом трагическом событии рассказывается, что когда армия врагов одержала верх над отрядом имама Хусейна, он направил свою лошадь в сторону реки Ефрат. आपके लश्कर पर दुश्मनों ने गलबा И один из езидов сказал, «Станьте преградой между ними, то есть между рекой и Хусейном». अपने घोड़े का रोक И несколько езидов встали между рекой и имамом Хусейном и помешали ему приблизиться к реке. दी और इनके दरमियान हाइल हो जाओ। चुनांचे А тот, кто призвал стать преградой между имамом Хусейном и рекой, выстрелил в него из лука, и стрела попала ему в подбородок и застряла там. आपकी ठोड़ी के नीचे बेहोश हो गया। В повествованиях дается описание имама Хусейна. आपकी На его голове была челма, его волосы были выкрашены хной, и он, сидя на коне, увертывался от летящих на него со всех сторон стрел. लगाए हुए पैदल इस तरह कताल कर रहे थे, जंग कर रहे थे जैसे कोई गजब का शाहसवार। В повествовании о событии в Кербеле рассказывается. Перед тем, как он стал мучеником, он сказал, आप रज़ी अल्लाह अन्हु को ये कहते हुए सुना कि अल्लाह की कसम «После меня вы не убьете больше ни одного человека, убийство которого будет более ненавистно Богу, чем мое убийство. Клянусь Аллахом и надеюсь, что Аллах опозорит вас и окажет мне честь. वल्लाह मुझे तो ये उम्मीद है कि И Он отомстит вам за меня так, что вы будете поражены. मेरा इंतकाम तुमसे इस तरह लेगा Клянусь Аллахом, если вы меня убьете, то Аллах разожжет между вами огонь войны и прольется ваша кровь. И Он не остановится на этом и многократно увеличит мучительную кару для вас». और अल्लाह उस पर खुशादी नहीं होगा यहाँ तक कि तुम्हारे लिए अज़ाब अलीम को कई गुना बढ़ा दे। Хазур продолжает. Дальше я хочу рассказать о том, как повели себя жители Куфы после того, как имам Хусейн стал мучеником. जो बयान करना चाहता हूँ Они стали грабить палатки родни и друзей имама Хусейна и дошли даже до того, что срывали платки с голов женщин. अमर बिन साद ने मुनादी की कि कौन-कौन अपने घोड़ों से Амар бин Саид объявил, кто потопчет своими конями тело имама Хусейна, и вышло 10 всадников, которые сделали именно это. आप रज़ी Они раздробили копытами лошадей все кости мертвого тела имама Хусейна. कि आपके सीने और पुष्ट को चूट На его теле насчитали 45 ранений от стрел, а согласно другому повествованию, на его теле было 33 ранения от копий и 43 ранения от меча, и помимо этого были еще раны от стрел. और तीरों के जख्म इनके अलावा थे। Вершиной жестокости езидов было то, что они отрезали голову имама Хусейна и отправили ее наместнику Куфы Убайдулле бин Заяду, и он воздвиг ее на высоком шесте для всеобщего обозрения. इमाम हुसैन А впоследствии Захар бин Кейс отвез голову имама Хусейна Езиду. उसके बाद ज़हर बिन कैस के Вот таким образом они обошлись с телом мученика. Что же может быть большей жестокостью и несправедливостью? किया गया आप को शहीद करने के बाद आपकी नाश से इससे जालमाना सलूक Они растоптали его тело лошадьми, потом отрезали ему голову. Так может поступить с мертвым телом только самый злейший враг со своим врагом, но не тот, кто произносит калиму, и не тот, кто претендует на то, что он следует посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, который научил своих последователей соблюдать принципы гуманности и человечности. कलमा पढ़ने वाला अपने
आपको उस रसूल से मंसूब करने वाला जिसने То, что язиды сделали с имамом Хусейном, раскрыло всю их жестокую внутреннюю сущность, и то, что для достижения своих мирских целей они готовы приступить все пределы, и они сделали это. ऐसा फेल करने वालों की Это показало, что религия для них не имела никакого значения. ये वो लोग थे Хазрат имам Хусейн, да будет доволен им Аллах, और अपने मकासद के रसूल के लिए постигнув, что эти люди погрязли в мирских страстях, отказался дать обет верности Езиду. दीन से उनका कतई जरा भी कुछ वास्ता नहीं Обетованный Мессия имам Махди, мир ему, пишет: इनकी दुनिया Хазрату имаму Хусейну было ненавистно дать обет верности порочному ослушнику Бога, потому что это могло привести к тому, что религия испортилась бы. एक जगह फरमाते हैं Большинство приняло ने सन न किया единодушно дало обет верности грязному и порочному Езиду, но имам Хусейн и его община не согласились с этим и ушли от них. यजीद पलीद की बैत पर अक्सर लोगों का इजमा हो गया था मगर Но, несмотря на то, что он не дал обет верности Езиду, Хазрат Хусейн хотел жить с ним в мире, и когда почувствовал, что может пролиться кровь мусульман, он сказал своим друзьям, что обстоятельства сложились так, что они могут оставить его и вернуться обратно. И они вернулись. А с ним, кроме членов его семьи, осталось всего несколько человек, от 30 до 40, которые настояли на том, чтобы остаться с ним. तो अपने साथियों को वापस भेज दिए उन्होंने कहा जो तुम जा सकते Затем он сказал представителям Езида: «Я не хочу войны, дайте мне вернуться, чтобы я мог поклоняться Аллаху. Или дайте мне дойти до какой-нибудь границы, чтобы я стал мучеником, воюя ради ислама. Или отведите меня к Езиду, чтобы я разъяснил ему истину». फिर आपने यजीद के नुमाइंदों को यह भी कहा कि वह जंग नहीं चाहता Но эти представители Езида ничего не хотели слушать, и поэтому они не оставили ему никакого другого выхода, кроме того, чтобы воевать, защищая свою жизнь и жизнь своего семейства. Но, как я уже сказал, говорит Хазур, с имамом Хусейном было только 70 или 72 человека, а против них была выставлена большая армия Езида, которой они не могли противостоять. आखिर इसके सिवा कोई चारा आपके पास भी नहीं था जब जंग ठोंसी गई कि मर्द मैदान की तरह Но они, как сказал обетованный Мессия Махди, мир ему, пожертвовали своими жизнями ради истины, и один за другим стали мучениками ради этой цели. अफराद थे और एक बहुत बड़ी फौज थी इनके मुकाबले У Аллаха есть свои пути мщения. कर सकते थे Как и предсказывал имам Хусейн, Всевышний Аллах отомстил за него. बहरहाल इन्होंने एक सही मकसद के लिए जैसा कि हज़रत मसीह मौला इस्लाम ने बयान फरमाया है अपनी जानें कुर्बान कर दी और एक एक करके शहीद होते गए अल्लाह ताला के बदले लेने के भी अपने तरीके हैं जैसा कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया था Хотя на первый взгляд казалось, что Езид одержал победу, но никто из мусульман не называет своих детей езидами. И если кто-то из мусульман поминает его, только теми словами, которые ему назвал обетованный Мессия Махди, говоря «грязный езид». क्या आज कोई Целью имама Хусейна было установление истины, а не получение власти. И он добился того, чего хотел. अगर नेकनामी की वजह से जाना जाता Хазрат, второй халиф обетованного Мессии или обетованный реформатор, объяснил, каким принципам следовал имам Хусейн. आजकल यजीद नहीं रखते Он считал, что право выбора халифа имеют люди или община, но ни один сын халифа не может получить этого права по наследству от своего отца. सलाम ने इस्तेमाल फरमाया है कि यजीद वली हज़रत इमाम हुसैन का एक मकसद था आप हुकूमत नहीं चाहते थे В наше время этот принцип является таким же святым, каким он был и раньше, говорит Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Более того, мученичество имама Хусейна сделали этот принцип еще более важным и ясным. अहले मुल्क को है जमात को है Так что истинную победу одержал имам Хусейн, а не Езид. विरासत इस हक पर कायम नहीं कर सकता ये असूल
И мы видим здесь еще одно проявление могущества Бога, в том, каким страшным образом он отомстил Езиду. हुसैन की शहादत ने Об этом пишет обетованный реформатор в своей книге «Халифат праведных халифов». बस कामयाब इमाम हुसैन हुए ना कि यजीद। और फिर कुदरत का एक और तरीके से इंतकाम देखें, ये कैसा भयानक इंतकाम है। इसके बारे में भी हज़रत मुस्लिम मौद ने Когда после смерти Езида его сын, который носил то же имя, что и его дед, Муавия, принял обет верности людей, он зашел в свой дом и не выходил оттуда 40 дней. हुआ, जिसका नाम भी Затем он вышел и, стоя на минбаре, обращаясь к людям, сказал: तो लोगों से बैत लेने के «Я принял у вас обет верности не потому, что считаю себя достойным этого, а ради того, чтобы среди вас не возникло разногласий. और मेंबर पर खड़े Начиная с того момента и до сих пор я нахожусь у себя дома и думаю о том, есть ли среди вас такой человек, который достоин того, чтобы принять обет верности у людей, чтобы я мог поручить ему это и освободиться от этой ответственности. कि मैं चाहता था Но несмотря на то, что я долго размышлял об этом, я не нашел среди вас ни одного достойного человека. लेकर अब तक मैं घर में यही Поэтому, о люди, слушайте внимательно. शख्स Я не достоин этого великого статуса халифа, и его не были достойны ни мой отец, ни мой дед. बड़ी जिम्मा हो जाऊं। Мой отец был ниже степенью Хусейна, а отец моего отца был ниже степенью отца Хасана и Хусейна. ये ऐ लोगों Али был более достоин халифата, чем мой дедушка. नहीं हूँ। А после моего дедушки Хасан и Хусейн были более достойны халифата, чем мой отец. इस मनसब Поэтому я снимаю с себя ответственность за руководство верующими, दर्जे में बहुत कम था। сказал Муавия, внук Язида, हसन हुसैन के बाप से कम दर्जा रखता था। сын Язида. Посмотрите же, как сын Язида и внук Муавия опозорил своего отца, опозорил и своего отца, и своего деда. Он сделал это потому, что страшился Бога и был в какой-то степени богобоязненным человеком. इसलिए मैं इस इमारत से सबको दोष होता हूँ। अब देखें У мирских людей тоже могут рождаться потомки, которые могут быть и справедливыми, и добрыми людьми. बातें कह के तमाचा मारा है। इसलिए ये खौफ खुदा था। Затем сын Езида, Муавия, сказал: «Теперь это зависит от вашего желания. Вы можете дать обет верности кому хотите». नेक औलाद, हकीकत पसंद औलाद, इंसाफ से काम लेने वाली औलाद पैदा होती है। Пока он говорил, его мать, которая стояла за навеском, слышала все его слова. Она очень разгневалась и сказала: «Он несчастный, ты унизил и опозорил свою семью». पर्दे के पीछे इसकी Он же сказал: जब उसने अपने बेटे के ये अल्फाज सुने तो बड़े «Я сказал то, что является истиной, खानदान की नाक а теперь ты можешь говорить, что хочешь». की तमाम इज्जत खाक में मिला दी। После этого он вошел в свой дом и не выходил оттуда. И через несколько дней он умер. हो जो मर्जी हो वो मुझे कहें। Все это является очень сильным доказательством того, घर वहीं что с халифатством Езида не были согласны не только люди, но даже его сын, который сказал, что Езид не заслуживал халифата. И он сказал это не из-за желания получить что-то или из-за страха, напротив, он очень серьезно и глубоко размышлял над этим и пришел к выводу, что Али был более достоин стать халифом, чем его дедушка, а Хасан и Хусейн более достойны это, чем его отец, а он сам не готов был нести бремя халифата के डर से ऐसा на своих плечах. बल्कि उसने अपने दिल में संजीदगी से साथ गौर और फिक्र करने के बाद ये फैसला किया कि मेरे दादा से Так что факт назначения Муавии своим преемником हसन और собственного сына Езида нельзя считать выбором халифа. तैयार नहीं हूँ। बस А что может быть большим позором, чем то, что дети раскрывают истинную суть своего отца и подтверждают его низость? और क्या किसी Так что жертвенность имама Хусейна дает нам много уроков. कि औलाद खुद अपने बाप की Он боролся против зла истиной, распространял истину по миру и, пожертвовав своей жизнью, утвердил истину. की कुर्बानी Мы всегда должны просить помощи у Всевышнего Аллаха, чтобы Он всегда давал нам возможность идти по прямому пути. अपनी जान की नजराना पेश करके हक को कायम फरमा दिया। Обетованный Мессией Махди, мир ему, говорил: हमें भी между Мессией Иисусом и имамом Хусейном есть много общего. अल्लाह से मदद मांगते रहना И поэтому естественно, что обетованная Мессия и имам Хусейн будут иметь сходство между собой. Но если Аллаху будет угодно, что те события, которые были во времена имама Хусейна, не повторятся. हुसैन
Божьим предопределением является то, что впредь не повторятся те события, которые ослабляют ислам. Но тем не менее, мы должны больше внимания уделять мольбам и молитвам, чтобы мы могли уберечься от тех вещей, которые приводят к заблуждениям в вере. मसीह भी इस तशबीह से हिस्सा लेगा, यानी कि मसीह मौत भी पर भी Как я уже сказал, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, Всевышний Аллах во время обетованного Мессии Махди, мир ему, не позволит произойти тем событиям, которые произошли во время имама Хусейна, одним из которых было прекращение халифата. लेकिन हमें दुआओं की तरफ बहरहाल तवज्जो देते रहना चाहिए ताकि हम उन बातों से В соответствии с предсказанием святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, कि अल्लाह ताला после пришествия обетованного Мессии Махди будет установлен халифат, и этот халифат будет продолжаться до Дня Воскресения. खिलाफत का तसलसल भी है, एक तरीक़ाकार के मुताबिक इंतखाब खिलाफत भी है और इसकी Обетованный Мессия Махди, мир ему, разъяснял, какие события прошлого больше не повторятся в его время. मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने भी इसकी वजाहत Например, Адам был изгнан из рая, но Всевышний Аллах дал ему, обетованного Мессии, мир ему, имя Адам, для того, чтобы сыны Адама вновь могли вернуться в рай. Первого Мессии иудеи распяли на кресте, но ему, обетованного Мессии, мир ему, Всевышний Аллах дал имя Мессия, чтобы он сломал крест, то есть раскрыл ложные верования христиан его времени. जन्नत में जाने का Так что Всевышний Аллах превратит поражение в победу. फिर फरमाया कि पहले मसीह को यहूदियों ने सलीब दी थी तो मेरा नाम मसीह रखकर Если первый Хусейн из-за того, что изрек истину, был убит Езидом и стал мучеником, то второй Хусейн нанесет поражение Езиду своего времени, иншаллах, если Аллаху будет угодно, говорит Хазур. И мы твердо убеждены в этом. अगर पहले हुसैन को यजीद Так что урок месяца Мухаррам заключается в том, чтобы мы всегда читали Даруд Шариф, то есть призывали благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и на его умму. बस हम तो इस ईमान पर कायम हैं बस अगर हमें Для того, чтобы цели имама времени были достигнуты, мы должны постоянно читать Даруд Шариф, महीना को производить в себе духовные преобразования и обращаться ко Всевышнему Аллаху с мольбами о помощи. पर और आपकी आल पर हमेशा दरूद भेजते रहें ज़माने के इमाम के मकासद के हसूल में दरूद दुआओं और अपनी हालतों में पाक तब्दीली И мы должны быть стойкими в отношении людей, имеющих свойства и качества Езида, говорит Хазур. В этот раз, несомненно, победит не Езид, а люди, обладающие качествами и свойствами Хусейна. और यजीदी सिर्फ लोगों के सामने इस्तिकामत दिखाते हुए हमेशा डटे रहें Что касается стойкости и твердости, то человек получает эти качества только от Аллаха, который повелел нам просить у него помощи с терпением и мольбами. इस्तिकामत की तौफीक भी Терпение заключается не только в том, чтобы вынести несправедливость, и не в том, чтобы молча сидеть, когда что-то происходит, но и в том, чтобы, несмотря ни на что, продолжать совершать добрые дела и высказывать истину, не боясь никого и ничего. जो हो जाए उस पर खामोश बैठे रहना नहीं है Мы должны следовать тому примеру имама Хусейна в отстаивании истины, который он нам оставил. नेक काम को जारी रखना और किसी भी खौफ और खतरे से बेपरवाह होकर हक का इजहार कर Если мы будем следовать этому примеру, то, несомненно, мы разделим ту победу и успех, которые предопределены Всевышним Аллахом для обетованного Мессии Махди, мир ему. Инша Аллах, если Аллаху будет угодно. और अगर हम इस पर कायम रहे तो हम उस फतह और कामयाबी का हिस्सा बनेंगे जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के साथ मुकद्दर है Чтение Даруд Шариф, то есть призывание благословения на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, очень важно для того, чтобы наши молитвы были приняты Всевышним Аллахом, говорит Хазур. हदीस में भी इस तरफ बहुत На это обратил наше внимание обетованный Мессия Махди, мир ему. Об этом же говорится в хадисах и священном Коране. अल्लाह ताला ने Поэтому мы должны всегда читать Даруд Шариф, и особенно в этом месяце Мухаррам, говорит Хазур. कि हमें
В свое время четвертый халиф обетованного Мессии обращал наше внимание на то, что в месяц Мухаррам надо как можно больше читать Дуруд Шариф. А теперь, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я напоминаю вам об этом. Потому что это является наилучшим способом проявления своих чувств в связи с произошедшим в Кербеле 1400 лет назад, а также является наилучшим способом просить Всевышнего Аллаха остановить проявление зла и несправедливости. Произнесение нами Дуруд Шариф, призывание благословения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним и на его потомках, становится причиной спокойствия физических и духовных потомков святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Благодаря этому мы видим прогресс и развитие общины, и это является наилучшим способом проявления любви к людям, которых любил святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. В наше время чтение Дуруд Шариф принесет много благословений для достижения цели обетованного Мессии Махди, мир ему. Он искренне и горячо любил святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают со святым пророком. Иншаллах, если Аллаху будет угодно. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность и способность читать в эти дни как можно больше Дуруд Шариф, и это будет благословенно для наших душ. В заключении своей проповеди говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Я хочу привести одно изречение из Писания обетованного Мессии, мир ему, в котором он говорит о том важном месте, который занимает Хазрат имам Хусейн в исламе. Каждый мусульманин Ахмади должен знать то, какое высокое положение имам Хусейн занимает в глазах обетованного Мессии Махди, мир ему. Кто-то сообщил обетованному Мессии, мир ему, что один мусульманин Ахмади высказал неправильное мнение о положении и месте, занимаемом в исламе имамом Хусейном. Услышав это, обетованный Мессия имам Махди, мир ему, сказал: «Мне сообщили, что некоторые незнающие люди, которые связывают себя с моей общиной, произносят в адрес имама Хусейна следующие слова: «Упусти нас Аллах от этого». Хусейн не дал обет верности халифу времени, то есть Езиду, в то время как истина была на стороне Езида. Да будут прокляты, произносящие ложь. Я надеюсь, что ни один правдивый член моей общины не мог произнести этих слов, но тем не менее я сообщаю своей общине, что наша вера состоит в том, что Язид был человеком с нечистой душой, и он был червем этого мира и очень несправедливым человеком. В нем не было тех признаков верующего, о которых говорится в священном Коране и хадисах. «Быть верующим не просто», — говорил обетованный Мессия Махди, мир ему. Всевышний Аллах говорит о верующем в священном Коране так: «Кочевые арабы говорят: мы уверовали. Скажи, не уверовали вы, но говорите: мы приняли ислам». Сура Аль-Худжурат, аят 15. Истинными верующими являются те люди, о вере которых свидетельствуют их дела. На их сердцах начертана вера. Люди, которые отдают предпочтение Богу и угождение Ему перед всем остальным в мире. И они избирают ради Бога узкие и тернистые пути и растворяются в любви к Нему. И они сторонятся любой вещи, которая, подобно идолу, встает между ними и Богом, будь это нравственное состояние или их дурные дела, или их пренебрежение своими обязанностями по отношению к Аллаху, к людям, или их лень. Но злосчастному Езиду все это было недоступно, потому что его ослепляла любовь к этому миру. В то время как имам Хусейн был чистым и очищенным Богом человеком, и вне всякого сомнения он является одним из тех избранных Богом людей, которых Всевышний Аллах очищает своими руками и создает в них любовь к себе. И нет никакого сомнения в том, что имам Хусейн является одним из вождей в раю. И малейшее проявление злобы или ненависти по отношению к нему становится причиной лишения веры. Богобоязненность, любовь к Богу, терпение и стойкость, отрешенность от этого мира и поклонение Богу этого имама являются для нас примером,
И мы следуем тому наставлению, которое было даровано этому чистому и невинному человеку. Да будет погублено то сердце, которое испытывает к нему вражду, и да преуспеет то сердце, которое на деле проявляет любовь к нему. Он являлся отражением веры, нравственности, храбрости, богобоязненности, стойкости и любви к Богу, подобно тому, как красивый человек отражается в чистом зеркале. Такие люди скрыты от глаз этого мира, и никто не может оценить их по достоинству, кроме тех, кто является одним из них. Мирской глаз не может узнать их, потому что они очень далеки от этого мира. И причиной мученической смерти имама Хусейна явилось то, что его не узнали. В мире не было ни одного чистого избранного Богом человека, которого не любили бы так сильно, как и имама Хусейна. То есть унижение имама Хусейна является большим несчастьем для совершающего это человека, и это приводит к неверию. И если какой-то человек будет оскорблять имама Хусейна и какого-то другого благородного, избранного человека из чистых имамов, или он выскажет в их адрес какие-то слова неуважения, то это погубит его веру. Потому что Всевышний Аллах становится врагом тому, кто становится врагом избранных и любимых им людей, говорил обетованный Мессия имам Махди, мир ему. Пусть же Всевышний Аллах дарует нам любовь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, к его семье. Пусть даст он нам возможность и способность всегда читать Дуруд Шариф, призывая на них благословение. И молитесь за то, говорит Хазур, чтобы в Пакистане и в некоторых других странах мира прекратились те несправедливости, которые творятся якобы во имя Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. В Пакистане обычно в этом месяце Мухаррам происходит столкновение между суннитами и шиитами, и они убивают друг друга, и совершаются теракты в местах скопления большого количества людей. Пусть же Всевышний Аллах убережет всех от этого. И дай Аллах, чтобы этот месяц прошел мирно во всех мусульманских странах и для всех мусульман, говорит Хазур. И пусть он сделает так, чтобы все люди поняли истинный смысл и суть события, связанного с мученической смертью имама Хусейна, и чтобы они уверовали в имама времени и засвидетельствовали его истинность, говорит Хазур. Духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Сегодня, после намаза Джума, говорит Хазур, мы прочитаем Джаназа Гаиб, поминальную молитву в отсутствии тела умершего по двум нашим африканским братьям и одной женщине из Бангладеш. Имя первого умершего Махди Джапани, сахиб из Зимбабве. Он был национальным секретарем Зимбабве по проповеди. Он умер 15 ноября. «Ля инна лилляхи ва инна иляхи раджиун». Аллаху мы принадлежим и к Нему возвращаемся. Он долгое время проработал в этой должности. Он дал обет верности и вошел в лоно Ахмадийской общины в 1990 году, и после этого всегда был одним из первых в служении общине. Он помог общине в покупке земли для мечети и строительстве административного корпуса. У него осталась жена, 2 дочери и 5 сыновей. По благословению Аллаха все его дети женаты, и все они мусульмане Ахмадии служат общине. Один из его сыновей, Хусейн Джапани, является президентом молодежной организации и генеральным секретарем общины Зимбабве. Его сноха является руководителем женской организации общины Зимбабве. Он умер в возрасте 79 лет. Да возвысит его Аллах степенями в раю. Имя второго умершего – уважаемый Ильхадж Бабу Иргай Сагиб. Он был министром здравоохранения и социального обеспечения Гамбии. Он умер 2 декабря. «Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун». Он родился в 1940 году в городе Банджал в Гамбии. В 1973 году он закончил Московский медицинский университет. После этого он работал во многих больницах своей страны. С 1999 года по 2004 год по направлению организации Нусрат Джахан он работал в Ахмадийской мусульманской больнице. В то время он еще не был мусульманином Ахмади. Он дал обет верности и вступил в лоно общины в 2004 году. Он был очень искренним человеком и готовым пожертвовать всем ради общины. Он начал делать финансовые пожертвования сразу после того, как дал обет верности.
Он регулярно делал очень большие пожертвования и бесплатно лечил в своей клинике многих женщин и детей. Он очень активно призывал людей к Аллаху. Он также служил общине в качестве главы организации Ансаруллах, то есть мусульман Ахмади старше 40 лет. Он регулярно совершал заутреннюю молитву тахаджуд. Он часто открыто объявлял, что после того, как он сдал обет верности, в нем произошли большие духовные преобразования. Он поддерживал прочную и образцовую связь с халифом общины. Очень любил и уважал халифа. Он повесил у себя дома на стене свою фотографию с халифом общины. В 2009 году он был назначен министром здравоохранения и социального обеспечения своего государства. После его смерти в парламенте Гамбии состоялась церемония прощания с ним. Многие государственные служащие и спикер парламента говорили о его честности и служении народу, о его искренности и трудолюбии, о его качествах истинного мусульманина и о верности своему народу. Вице-президент Гамбии пригласил амира Ахмадийской мусульманской общины Гамбии в парламент для того, чтобы он рассказал о Аль-Хадж Бабу Иргаи Сахибе. Для выступления ему отвели 10 минут. Это было первое в истории Ахмадията выступление амира национальной общины в парламенте страны. Прощание с Аль-Хадж Бабу Иргаи Сахибом проходило в специальном зале в здании парламента Гамбии. Для прощания с ним пришли вице-президент страны, спикер парламента Гамбии, спикер Государственного дома Гамбии. Он был похоронен согласно государственному протоколу. О его смерти было объявлено по государственному телевидению. Один член парламента Гамбии открыто сказал, что покойный был искренним мусульманином Ахмади, очень правдивым человеком. Он верил в единого Бога и следовал всем 5 столпам ислама. Он был истинным мусульманином. Не только бесплатно лечил бедных людей, но и помогал им материально. В Гамбии против общины время от времени поднимаются смуты, и он всегда помогал общине в это трудное время. Пусть же Аллах даст нам взамен таких людей, которые имели бы вес государственной власти и при этом были бы добрыми и благодетельными людьми и хорошими слугами общины. Имя третьей умершей, уважаемая Иззатун Ниса Сахиба. Она была женой покойного уважаемого Абу Ахмада Гуния из Бангладеш и матерью уважаемого Фирус Алим Сахиба, миссионера общины и главы бенгалийского отдела Бангладеш. Она умерла 17 ноября, когда ей было почти 85 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Она дала обет верности в 1975 году. Она регулярно совершала молитву тахаджуд, обладала религией пожилой женщины и была очень искренним человеком. Она уделяла такое большое внимание ритуальной чистоте в молитве, что перед каждой молитвой одевала на себя чистую одежду. Она жила в деревне. Несмотря на то, что большинство людей в деревнях являются неграмотными, она дала своим детям очень хорошее образование. Она очень много помогала бедным людям, несмотря на свои собственные нужды. Она очень любила Ахмадийский халифат и обетованного Мессию, мир ему. Когда в ее присутствии противники Ахмадията плохо высказывались об Ахмадияте, она говорила им, что они не знают, какую благодать они отрицают. По милости Аллаха она была мусия, то есть завещала по своей смерти треть своего состояния на нужды общины. Она оставила после себя 3 сыновей и 5 дочерей. Как я уже сказал, говорит 5-й халиф обетованного Мессии, духовный глава Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, один из ее сыновей, Фирус Адам Сахиб, служит общине в Лондоне в отделе Бангладеш. Пусть же Всевышний Аллах возвысит покойную степенями в раю, и пусть Он даст терпение ее родным и близким. Аминь. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر